2016 Продовжити і вашу Роману Юрійовичу 223.1979 року народження. Строк приймання під вартою в Київському свідченному ізоляторі України Державної пеніпенціарної служби України в Києві та Київської області Строк на два місяці, тобто до 12.30.2016 року. Что вы все слушаете? Опять суд прогнул спину перед прокуратурой. Ну какой закрытый суд? С чем это связано? Какой закрытый суд? Где вы там увидели факты какие-то? Почему нас должны в темную судить? Мы имеем право говорить в открытую. И люди должны и имеют право видеть все, что вы делаете. Что вы под каблуком у этой прокуратуры? Смысл, судилище, самое настоящее. Воля или смерть! Воля или смерть! Воля! Или смерть? Воля или смерть! Воля или смерть! Прокурор даже позволил себе на одном из заседаний по санкции в присутствии ребенка, девочка стояла возле клетки с отцом, и он сказал, что он совершал насильственные действия в С ней. То есть, хотя в материалах дела абсолютно ни одного слова по этому поводу не сказано. 17 июня его украли в больнице Мечникова и увезли в неизвестном направлении. Я вообще сутки не знала, где он находится. Прокуроры считают, что если был организован подразделение «Торнадо», раньше был «Шахтерск» для защиты нашей Родины, то они почему-то называют ОПГ. Инкриминируют насильственные действия относительно э, сепаратистов, которые были задержаны. Ребят, некоторым инкриминируют э, насильские действия относительно каких-то девушек. По данному производству адвокаты ознакомились со всем, э, со всем делом. Там абсолютно нет никаких насильственных действий относительно несовершеннолетних. Все ребята находятся в Лукьяновском СИЗО, в, э, в в принципе, как бы в обыкновенных камерах единственная проблема с Онищенко, его постоянно возят по всей Украине, по всем СИЗО, его постоянно прячут. Бывают, следователи приезжают на СИЗО, пытаются рассказывать, что давай вот, ну как обычно, это все делается, давай ты скажешь на этого, мы тебе здесь поможем. Но как бы ребята абсолютно не чувствуют никакой своей вины, поэтому давать какие-то показания, говорить неправду, я думаю, никто не будет.